Вина, я, да, про пакт Гитлера и Сталина. Вот. Ну, Киссинджер пишет, конечно, ну я не знаю, что это правда, или нет, но вот что он пишет. Тем не менее, неправильно толковать психологию Сталина так, что вина за появление пакта между Сталином и Гитлером возлагается, возлагается в основном на политику Запада. Паранойя Сталина в достаточной степени была продемонстрирована устранениями всех потенциальных внутренних соперников и убийством или депортацией еще нескольких миллионов тех, кто выступал против него лишь его собственных фантазиях. Несмотря на это, когда речь заходила о внешней политике, Сталин оказывался в итоге мастером холодного расчета и весьма гордился тем, что не позволял себя спровоцировать на поспешные шаги, особенно капиталистическими государственными деятелями, чью способность понимать соотношение сил он ставил значительно ниже своей собственной. Можно лишь догадываться о том, какими могли бы быть намерения Сталина во времена Мюнхена, и все же наименее возможным для него курсом в тот момент, когда он заставил свою страну корчиться в конвульсиях после многочисленных чисток, было бы автоматическое и самоубийственное исследование договора взаимопомощи. Поскольку договор с Чехословакией накладывал обязательства на Советский Союз, лишь после вступления Франции в войну он оставлял Сталину несколько возможностей. Например, Сталин мог бы потребовать права прохода через Румынию, Польшу, воспользоваться почти непременным отказом этих стран как халиби и ждать исхода битв в Центральной и Западной Европе или уже в зависимости от его оценки последствий вновь захватить русские территории, отошедшие к Польше и Румынии после русской революции. Примерно так он и сделал год спустя. Самым невероятным был ход Советского Союза на баррикады в качестве последнего защитника Версальского территориального урегулирования во имя коллективной безопасности. Без сомнения, Мюнхен подтвердил подозрения Сталина относительно демократических стран, и все же ничего не могло отвлечь его по крупному от стремления претворить в жизнь любой ценой то, что он считал первейшей обязанностью большевика, а именно натравление капиталистов друг на друга и недопущение того, чтобы Советский Союз стал жертвой этих войн. Ну и не став, конечно, жертвой. наскільки ми знаємо, <хи> як би ну цікаво, цікаво. Пише, да, там, Кісіндже, як би, як сказати, можна додати, да, що не хотів да, заїхавати, але все ж заїхав. Ладно, зараз буду.